И 109 судов. Первое, это чья идея? На территории как удалось, клуба... Ну, эта идея, это города, еще одна, одна идея нашей группы исследователей лет. Николаева. Здесь Мы работали над улицем, Придели, и идея выросла вот в такое вот место вот фильма. Мы полу решили полу. организовать экскурсию на трамвае. Это очень, партии. Партии. это очень интересно. Это Подходили место, идею Юрия место, Любарова, место, когда он организовал экскурсию на трамвае, в столетию трамвая. В трамвайном парке нас приняли прекрасно. Мы просто оплатили три с половиной часа. Для этого мы сделали интересные билеты, посчитали, сколько это будет стоить, расходы свои, допустим, шарики. У нас тут есть еще будут подарки небольшие для детей. Организовали своих друзей с, со своими знакомыми. Вот так и получилось. Аппаратуру нам любезно предоставила демократический альянс. Евгения Матвейчук. Она должна была быть сегодня, но у нее не получилось. Наши друзья, единомышленники, патриоты, активисты Николаева, волонтеры. Программа, мы практически проедем весь город, это яхт-клуб, парк Петровского, а дальше мы едем на 13-ю линию, с 13-й линии мы едем на в широкую балку и широкой балки мы едем через скороходово до буденова все это занимает три с половиной часа